Ну, я думаю, немножко взбодриться, да? Да, конечно. И поэтому я рекомендую немножко вспомнить машину времени. Что у нас там? Ага. С композицией «Костер». И мудрый говорит, каждый костер когда-то загорит. Ветер жал, развеет без следа. Но далеко, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда, и если холода, торгут и два, и два, и берегут силы и дрова. Зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак, этот чудак все сделает не так, и его огонь сорвется на лес. Еще не все решено, еще не все решено, еще не все погасли краски дня, еще не играет одна, но Бог хранит меня. Тот лунный, но свой огонь берег, он обогреть других уже не смог, но без потерь дожил до теплых дней. А ты был не прав, и все стоило час, и через час большой огонь гас. Но в этот час стало всем теплей. Еще не все решено, еще не все решено, еще не все погасли краски дня, еще не рано дня, и Бог хранит меня. Спасибо, спасибо, спасибо. А где музыкант, я слышу? А аплодисменты мне и тебе тоже.